пиво варим сусло, нефильтрованное. 4,9 алкоголя, 12 экстрактивности. Сварено на собственном солоде. Я купил в круглосуточном магазине за 70 рублей, но я не знаю, в обычных магазинах сколько она стоит, я хер его знает. Я купил за 70 в круглосуточном, этикетка нахрен сзади отклеилась, сразу почему-то хреново наклеили. Так. Где автофокус, блядь, сука, он заебал. Ладно. Вода, солод, пивоварный ячмень, светлый хмель. В принципе, простой состав такой. По вкусу могу заранее сказать, что это хмеля маловато. Это, ну понятно, это Трехсосинский, блядь, изготавливает завод. У них я никогда не видел пива, чтобы было дохуя солода. Ой, блядь, дохуя хмеля во вкусе. Ой, бля. Ну, как обычно, все, что у них пиво есть, все посредственное, сука. Это тоже посредственность. Но пить можно. Ладно, в стакан не буду наливать, хрен с ним. Для нефильтрованной немного что-то как-то слабоватое, блядь, я хрен знаю. Насыщенности вкуса мало. Вот что могу сказать. Хмелем опять слабо отдает, блядь. Ну, я у них ни разу не видел, еще раз говорю, блядь, чтобы у них прям хмель выпирал во вкусе, ни в одном пиве у них такого не видел. У них постоянно, блядь, на солоде акцент идет по вкусу. И здесь такая же хрень. Обычное солодовое пиво, блядь. Может быть, какая-то капелька хмеля есть, но вообще ни о чем. Для нефильтрованного немного слабовато. Но, как и многие их варианты, пить можно, в принципе. Вот, пить можно, да. Как бы не сказать, что прям полное дерьмо, но, блядь, у них постоянно все пиво похоже друг на друга, блядь, я не знаю почему. Короче, простецкое, посредственно нефильтрованное пиво, блядь, с небольшим количеством хмеля, блядь. А в основе солодовый легкий такой оттенок, блядь. Ну да, легкая сладковатость и все такое. Ладно, тут даже говорить больше ничего не буду, ну... Пиво это выпить можно, но интересного, как обычно, ожидать не надо. Там ничего. Все, пока.